Що робити, коли на вас нападають? Перше, що необхідно, не панікувати та всіма можливими способами захищатися. А ще треба вміти не тільки захистити себе, але й зробити це законно, не перевищивши межі самооборони. Цьому вчить система самооборони під назвою Кравмага. Сьогодні ми робимо защиту і непосредственно додаємо контратаки. Це наймінімальні різкі швидкі удари, які не потребують много усилій. большого количества времени на отработку. Значит, на третий день мы совмещаем все удары, которые мы отрабатывали в первый и во второй день. Это удар пальцем в глаза, это удар молоточек, это удар либо коленкой, либо ногой в пах, в зависимости от дистанции. Руки перед собой, если мы стоим в какой-либо стоечке, правая или левая нога впереди, первый удар делается с передней руки. Он короткий должен быть, резкий, незаметный. Же молоточек более сильный более мощный по лицу спереди по лицу сбоку и от зависимости от дистанции если он начал отходить туда догоняем добиваем новый парт если же нет коленка идет так же по... Угу. руки а -а -а. руки перед собой первая пальцы второй молоток и это же нога добиваю да? первый удар должен быть На сьогодні це все. Зустрінемось на уроках Кравмага зовсім скоро.